Здравствуйте, дорогие друзья! Это ответы на загадки. Если вы не смотрели загадки, посмотрите сначала их, а потом уже ответы. Всего доброго. Звук первый. Звук второй. Звук третий. Звук четвертый. Звук пятый. Звук шестой. Звук седьмой. Звук восьмой. Звук девятый. Звук десятый. Надеюсь, вы все отгадали. Всех благ вам, дорогие друзья. Всего доброго. До новых встреч.